Пускай все слышат, это моя дача. Числится вашей. Но строится на мои деньги. А ты это докажи. Да перестаньте же, ну. Ты вообще живешь на свете по доверенности. Чего сюда? Не трожь собачку. Машин на имя жены, дач на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец. Почему? Ну, почему я должен так жить? Господи, за что? Почему?